Все, но мне надо, понимаете, убирать на территории, я стою уже с вами ничем не занимаюсь. Мне надо уборкой заниматься, можете... мне надо туда бегать, можете... мне надо туда можете... бегать. Клиент это, это не аренда помещения. Я вам использую Ваш... вам вы оплачиваете услугу за работу, а не за территорию. Я сейчас стою и жду. Я, я вам могу доказать как и... юрист, докажу вам. Его. Вы как юрист, возможно, мне докажете. Вы, вы мне просто же не сможете это. убедить в этом, буду. понимаете? Я мне буду. проще вам сказать так. В следующий раз, если у вас будет такая ситуация, вы лучше не приходите. Поищите, пожалуйста, его ситуацию. Так и, так, и так и будет. Так и будет, значит. И даже, даже не будет. Я, я так. сделаю массу дел своих, которые я в это время мог бы сделать больше нет, и дороже оплачивать. Дело в том, что если вы будете нарушать да. закон, защитите право потребителей... Ваших... Я ваш... закон не буду нарушать. Вы будете... У меня я сейчас я не будет не 23... человек, которых на которых я заработаю больше. Но я не успел ничего подготовить. Я, притер... я, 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 я пришел, я пришел сюда. Я вам вправе отказать. Я же раз не приходите. Откажи его. Ну, откажите, я сюда приду вместе со свидетелями. Хорошо, хорошо, приходите, приходите со свидетелями. Под... Это так и будет. Так и будет. Вы что-то путаете, вы уже пугать я начинаете. Хорошо, тебе, я, я вас жду со свидетелями, которым да, я вам вместе... Я если вы меня не, не, не обслужите, я буду с вами Давайте. Вы меня не, я вас не обслужу. Теперь уже принципиально. Без вопросов. Без вопросов. Все, прямо сейчас мы все ну, давайте, не, меня, не, надо, не надо мне строить вот, ставить условия. Вы сейчас начали просто пугать уже меня. Юристом представляю. А вы с кем? Ну так и все, чего меня пугаете? Я не пугаю, предупреждаю, если вы не будете обслуживать. Я еще раз я не буду вас больше обслуживать здесь. Качественно. Я вот записываю на камеру, это все будет, даже сейчас. Я вас не буду здесь, я обсуждаю, предупреждаю. Больше. Только задрашаю, я вас предупреждаю. Если вы будете еще будет. ущемлять мои, мои права, как потребителя, я буду обращаться. Вплоть до суда. По всем инстанциям. Естественно, оскорблять я себя не позволю. И ущемлять свои права я вам не позволю. Все. Покиньте, пожалуйста, мое помещение. Это не ваше, вы арендуете, а я приеду. Пожалуйста, можете выпить, Покиньте, пожалуйста, мое помещение. Вызывайте. Мне придется сейчас вызвать милицию. Вызывайте, я тоже тоже. Я сейчас вызову милицию, если вы не покиньте помещение. Это я хотел вызвать, вызвать вы, Я вы... еще раз вы... повторяю, покиньте помещение магазина. Я его и пожалуйста, не грузите. не поступайте. Не приходите больше. Последний раз повторяю. Не вы ставите условия. Я буду ставить Прилегу условия. В моем помещении я буду ставить условия. Вы работаете. В на работаете. моем помещении я, буду ставить условия. Я, я вам объясню, четко и ясно. Вы свободны. И сюда больше не приходите. Не вы свободны. В противном случае будем обращаться. Обращайтесь. Я не стал с ним противные случаи. Я вам сказал, что не надо а сюда приходить, вы... и не Больше здесь не буду а. вас. Еще раз повторяю. А почему? А почему? Не желаю. Ну... Выйдите, пожалуйста, мне есть чем заниматься. Я работаю, работы Я вышел к вам в магазин. Магазин сейчас не работает. Ваш... Магазин не работает. Для вас он не работает. Все, рабочий график закончился. Не начал. Я же говорю, вы сейчас ведете себе по хамски. Вы меня не слышите, Это у меня работа, есть чем заниматься. Выйдите, пожалуйста, не, задерживайте меня. Я пришел в магазин. У вас есть? Здесь спец? нет магазина. Вы перепутали, Мы это не... моя частная собственность. Сертификат, какая частная собственность? Это Мы моя частная собственность. На основании сертификата, лицензии. Это моя частная собственность, я не работаю здесь. Я, я не имею право даже спросить, пожалуйста, предоставьте, пожалуйста, лицензию, чтобы я с кем, у кого я в магазине. Будьте любезны, лицензию и сертификат. И товары по качеству будем проверять тогда уже в качестве Ужесть работник границы. Давайте. давайте вызывайте. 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 Вызывайте, так? Выживайте. Выживайте давайте. Я извиняюсь, я тогда... Я имею право все требовать, Давайте требуйте, вот да. там на улице требуйте. Вот там я на улице требуйте. Вот там на улице требуйте. Я, я буду заниматься уборкой. Хорошо. Я в рабочее время зашел, вы обязаны меня служить. У меня все в порядке? Все в порядке, я не могу. Да? Так, мне кажется, у меня уже пропало здесь что-то. Вот сюда вот выйдите, вы. вы, здесь финансы у меня, здесь, здесь финансы, мне сюда надо выйти обслужить человека. человеку, который по очереди пришел. Как это вы что? Вы финансы. Финансовые какие? Выйдите пожалуйста из этого помещения, вот сюда встаньте пожалуйста.

Ну что у вы взять какой-то магазин в Один, да? Он зашел в магазин и говорит, я здесь буду находиться столько, сколько я хочу. Стоит, я ему говорю, пожалуйста, выйдите, он в рабочее время вы здесь сейчас. но он просто здесь. Я вы... нахожусь, меня... Меня. меня. Обслужите меня. Я для обслужив. вас после такого поведения, да я вы не обслужив. будете нужны ни как клиент, ни как кто. Я могу находиться, зайти, обслужиться. Но да вы еще пропишите здесь, о чем вы говорите, вы можете. Я еще раз говорю, я вас не хочу обслуживать и не буду обслуживать. Ну, При любых ваших желаниях либо требованиях. Да, я ничего. пришел обслуживать. Имею право посмотреть ассортимент, купить, что мне надо. Но вы должны меня обслуживать. Никогда вы что-то не поступаете. Хорошо, что вы убегаете, боитесь? -то. Я нет. Сейчас будет милиция, заявление. 8. Да, я могу поговорить. Вас... Я подожду милиции, хорошо. Вас лично? Конечно. И, соответственно, напишем заявление. Так, не ждать? Соответственно. Вы не дайте, милицию Дайте, пожалуйста, случай. Да. Ну что вы хотите? Зачем ну, вы ко мне так ведете вот по отношении покупать? Пошел что еще да? Вы, сюда? Не вы не вам не денег дать, вы меня оскорбляете. Вы вам дали платить деньги. зашел что еще да? Вы хотите, чтобы это у вас милиция? А вы все приедете разбираться. Вы все, пускай все приедете разбираться. Ну что вы делаете? Вы ну, себя Вы себя ведете? Это вы не себя строите. Я, я журналист, я журналист газет. И Сегодня уже будете в телевидении. Ваше вашим непонятным поведением. А вы в суде. Хорошо. Да. Я тогда я ему... использую в суде они а не кадры. Все используют. Пойдем время, естественно. Нет. А куда же вы уходите? Подождите. А вы придем, Подождите, куда вы уходите? Мы придем отслужить. Куда вы уходите? Подождите, я ничего то не понял. А что значит по времени? Вы только что мне тут занимали мое помещение. Куда же вы уходите? А вы что хотя... тут кричали, что вы большой клиент, что вас надо обслуживать а и тому подобное. Нет, нет, нет. Уже боитесь? Я вас не боюсь. Боитесь уже? Нет. Вы же только что рассказывали, что Нет. вы тут самый главный в, этом офисе. У вас там деньги. Я журналист. Я не позволяю вам журналист. себя. На улице и в моем в помещении случае, я буду указывать, в любом что случае, делать. Вы сейчас нарушаете 307 ю статью? Гражданского кодекса, вы же юрист. Права вы нарушаете? 307 статью? Вы нарушаете. 307 меня. статью? Я буду... Существует... Гражданского кодекса? Вы, вы вообще осознаете, будет что вы, вы юрист, будете и будете вы даже не знаете 307 гражданского кодекса. Судья. Может 34-ю конституцию вы мне еще скажете, что я не, не имею судья. права использовать свою по-своему? Все в суд ваши, подавайте ваши, все. и да. чтобы я вас здесь, здесь, здесь больше не, не видел. Это последний раз, чтобы я вас здесь видел. Я вам объяснил, как Да мне до одного места, чтобы вы мне объяснили. Еще вы раз, вы раз повторяю, еще раз ваше не присутствие, не присутствие здесь будет. Нормально. Ваше присутствие еще здесь будет раз. Вызывается сразу милиция. Сразу милиция будет вызываться на вас. Еще раз повторяю, чтобы я ваши ноги здесь больше не видел. Я буду в суде.